Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас очень приятная встреча. Сегодня у нас презентация альбома, который связан не только с музыкой, а может быть даже в первую очередь с живописью и с прошедшим в прошлом году столетием, может быть, одного из самых важных для Латвии живописцев. Итак, вот этот альбом «Янис Розенталс» без слов. Зато очень много разных музыкальных инструментов. Вот посмотрите, кто у нас в студии и что у нас в студии. У нас здесь настоящая студия звукозаписи, по-моему, ну и видеозаписи тоже. Итак, позвольте представить вам моих гостей. Это, во-первых, организатор и придумщик этого проекта, который называется «Янис Розенталс без слов», Мадерс Штрамдерс. Приветствую, Мадерс. Нилс Иле, уже все узнали. И вот этот коллектив, вот этот ансамбль, вот это ВИА, а теперь это новый, можно сказать, музыкальный латвийский бренд. Ну, да. Канисайфа. Да. Чтобы все запомнили. Канисайфа. Фотостудия. Это, да, наше название группы. И тут наш неполный состав, к сожалению. Ну, у нас просто не хватило диванов уже, тоже, да, в нашей студии. Да, вот, Майи сейчас еще здесь нет. Я надеюсь, она нас видит. И я передаю ей привет. Она сейчас отдыхает, чтобы собралась силами. Более того, вот. Здесь нет еще 10 участников проекта, а я имею в виду и сольных артистов, и разных групп. Ведь так? Да. Так, ну, поскольку сегодня у нас есть музыкальные инструменты, большой коллектив, хоть и не полный состав симфонического оркестра, значит, мы будем слушать живую музыку. Но вначале, Мадерс, я хочу спросить, как вообще... как было все это придумано, задумано, и, собственно, кто еще участвует в этой пластинке, в этом альбоме. А это действительно альбом не только музыкальный, но здесь можно смотреть и картины. И мы эти картины сегодня сможем увидеть и на нашем экране. Прошу вас. Да, ну идея уже давно была задумана, но как-то вышло так, что был год Яна Розенталса, и тогда пришла идея опять, вот, надо сделать. Продлить такой шлейф, юбилей. Да, и наконец мы это сделали. Как сборник, это такой небывалый случай, по крайней мере, в всем регионе, я это точно могу гарантировать. И, ну да. И все эти мелодии, все это инструментальные композиции, да, которые музыканты наши латвийские сочинили, придумали и записали специально для этого проекта. Да. 11 проектов, это группы, это индивидуальные исполнители и всякие стили, можно сказать. Но, во-первых, это, так, можно сказать, независимая музыка. Там нет такой коммерческой музыки. Но начиная с фолк-музыкой, переходя там на электронику и всякие там рок-элементы, и, ну, эксперименты, сплошные эксперименты, можно сказать. И да. напомню нашим слушателям и зрителям, что потенциальным слушателям этого диска, что действительно без варды, без слов. То есть, ну, нет никаких текстов. Может быть, это уже следующая ступень для какого-то другого проекта. Но у Нилса Иле единственная композиция, где все-таки голос есть. Ведь да, так? Да, ну как раз вот голос у нас сегодня не смог участвовать, но мы сможем... Но он хохотал очень хорошо, вот без слов, хохочет. без слов. Без слов, да. И мы попробуем это все отзвучить тоже здесь, вживую. Ну, по-любому в диске это все прекрасно слышно. Попробуем сейчас даже и... С удовольствием. На самом деле я хотела не только познакомить с музыкантами, но, может быть, и с музыкальными инструментами, которые у нас сегодня тоже являются гостями студии. Ну, вот что это такое за кругленькое, да такое вот, ну, не знаю, для ковыряния удобное? Для ковыряния, да, оно как калимба. Калимба – это африканский национальный инструмент. Их очень разные, ну, разные виды, где побольше, где поменьше, в разные, как бы, или, да, вот звук. В общем, всегда должно быть за что зацепиться. Да. Агнеса как раз вот играет, Майя поет, и Робертс... Майя хохочет.
хохочет, да. Да, кстати, мы должны были сказать, прежде чем зазвучит музыка, что каждый проект, каждый музыкант, каждая группа выбирали для себя одно полотно Розенталя, и вы, ну, так получилось, что, во-первых, ваша композиция – это трек номер 1 на пластинке, во-вторых, вы выбрали ту работу, которую, вот даже если наши зрители не знают точного названия, они наверняка в городе видели афишу, и именно эта принцесса с мартышкой была везде, жила в городе какое-то время. И это полотно именно ваше. Ну, так вышло, что по ощущениям и принцесса, и обезьяна, она давала эту красоту, эту как бы неуязвимость принцессы и вот эту дурачечность, наверное, игру обезьяны. И вот эта стыковочка вот вместе с этими вот очень яркими, как бы противоположными элементами дало нам вот такую идею сыграть вот такую, создать такую музыкальную композицию вместе и сыгрываться и передать вот эту эмоцию вот этой картины как раз людям, которые, может быть, даже и не знают историю этой картины. Ну, по крайней мере, Африка присутствует в этой картине. Мода на все Немного. африканское тогда была, когда была создана эта картина, и обезьянка тому доказательство. Что еще у нас есть из уникальных музыкальных инструментов? Что-то напоминающее маримбу, но мы видим, что это на самом деле не маримба, это какой-то другой инструмент. Это балафон. Балафон, который он из Африки, ну, так как он здесь, он уже латвийский национальный инструмент. Вот. Там рядом и есть и камушки, которые тоже латвийский национальный, ну, как бы из Африки. Вот. Тут есть и дун-дун, басовый инструмент барабан, который тоже африканский, но латвийский национальный. Вот. И тут же тоже есть такой дверь открывающий инструмент, квакума. Нога, что ли, я подумала? Ой, как здорово. Вот. Потом есть как бы стрекоза, не стрекоза, вот такое тиевита, как есть такое, птичка такая тиевита. Ее так... Колибри, да. Тоже наша национальная да. птичка. И птичка, которая просто так шик-шик-шик-шик, и вот с ней... Тоже птичка. Да, Точно. и Еще птичка. птички. Ну, это наша. Но это из Беларусь. Ну вот Да. видите, сегодня у нас действительно такой настоящий микс. Ну, Ну, это маленькая часть тех инструментов, которые мы играем. Но вы можете приходить тоже летом на концерт в Лаба-Даба фестиваль. И там вы уж свой грузовичок-то сумеете разгрузить, успеете. Да, и пообщаться с другими, чтобы они тоже поиграли вместе с нами. Ну и сделать какой-то такой прекрасный, общий, хороший отдых С музыкой и живописью, Да, кстати. Да. прекрасно. Ну давайте послушаем музыку, потому что уж очень любопытно, что вот именно с чем музыкально ассоциируется у вас это полотно Розенталя. You
музыка, которую, может быть, кто-то воспримет как импровизацию, а на самом деле это специально подготовленный трек под живописное полотно. Вообще, мне хочется поздравить всех, кто поучаствовал в этом чудесном проекте, потому что я надеюсь, что даже музыканты, очень опытные музыканты, они теперь немножко по-другому относятся к тому, как рождается музыка. Иногда она рождается тогда, когда ты смотришь на что-то прекрасное. То есть вы теперь не только аудиалы, вы теперь визуалы точно. Ну, как и краски, так и звук, так и имеет свою краску, и имеет свой звук. Например, синяя краска или зеленая, она холоднее или теплее. Все имеют свои тональности. И то же самое, когда смотришь ту или иную картину, сопровождать ту активность, которая уже там нарисована, через звук. Ну, так же, как и у планет есть свои звуки, свои тональности. То есть мы пытаемся все-таки найти подход к этому из живого такого восприятия. То есть если то, что бывает, люди видят, но не понимают, то через звук они могут еще больше понять то, что видят. Ну, спасибо вам большое. Я благодарю всех, между прочим, и тех, кто отсутствовал, а таких проектов 11 ровно. И, Мадо, спасибо за ваши идеи. Спасибо всем участникам. Я думаю, что сегодняшняя встреча с музыкой будет еще одним поводом открыть альбом и вспомнить творчество Розенталя. Спасибо и до встречи в новых проектах и в следующих программах. Счастливо. Все, спасибо.